уважаемые наши гости, дорогие наши гости. Вот только что, несколько минут тому назад, мы присутствовали на церемонии торжественной передачи автотранспорта для нашего здравоохранения, скорой помощи, машин, автомобилей скорой помощи. Несколько месяцев тому назад мы присутствовали на передаче медицинского оборудования, рентгенологического, томографического. В декабре ждем еще один подарок от Каспийского трубопроводного консорциума нашей республики. Сейчас, вот вместе с вами, мы будем награждать наших лауреатов конкурса, который проводится и инициирован консорциумом, и который посвящен нашей с вами степи, нашему с вами родному дому. Наша страна огромная, многообразная, самая лучшая и самая красивая. Но для нас с вами наша степь, может быть, для чужого постороннего взгляда, кажущаяся трудной, жесткой, сложной, является самым лучшим домом. Наша степь настолько богата флорой, фауной. Мы гордимся и любим нашу степь. И то, что компания помогает нам сохранять богатство нашей природы, участвует во многих программах по сохранению фауны и флоры нашей степи, это, поверьте, дорогие ребята, дорогого стоит. Я очень горжусь, что вы принимали и будете принимать самое активное участие в программе «Сохраним родной край». Я очень рад, что с помощью и поддержки консорциума наша степь сохранит свои природные уникальные качества и красоту. От всей души я хотел бы поблагодарить компанию, лично Гормана Николая Николаевича, генерального директора консорциума, члена правления господина Скотта Боуна, за их помощь и поддержку нашей республики в разнообразных акциях и программах, в том числе в программах, направленных на сохранение экологии и природы Калмыкии. Я хочу поблагодарить вас, дорогие ребята, за ваше активное участие в тех программах, которые реализуются в нашей республике. И хочу пожелать вам, конечно, успехов. Любите, берегите нашу родную Калмыкию, нашу родную, большую, огромную родину, Россию. Спасибо большое, Алексей Маратович. Мы очень долго готовились и